это лыгу снимаете быстрее быстрее Скорее, почему именно дед? Когда я прибыл, у меня был под мной водник, потому что на гражданке занимался спортивным туризмом, ходил водные походы. А когда я поехал сюда, здесь был командиром, моим первым командиром Череп. Молодой парень, но очень-очень профессиональный. Он посмотрел на меня и говорит, какой ты водник, ты дед. А почему дед? Потому что я самый старший Но Ну, ввиду того, что самый старший, но мне самая большая ответственность вот по ней ну плюс я реальный дед у меня есть реальная внучка понимать поэтому и дед ну так сложилось Скажите, а задачи какие подразделения выполняют ну естественно только в тех рамках в которых можно подразделения в котором я служу которым командую в отличие от других подразделений несмотря на то что пионеры выполняют боевые задачи ходит на боевые задания Ежесуточные парни рискуют жизнью, под пулями, собирают информацию по крупицам, по крохам, чтобы знать о противнике максимум информации. Но Мое подразделение люди пробыли в разное время. Поэтому есть одни более опытные, другие менее опытные. И вот более опытные люди всегда, человеку всегда берут на себе инициативу управлять, командовать. Причем это делают весьма профессионально. Ну, Смежные подразделения пытались переманить бойцов. Но ну, вот мы как-то патриоты держимся все вместе. У меня парни все молодые. В основном возраст около 30 лет. Активные. Вот. Я считаю, что ну, коллектив должен быть, прежде всего. Ну, как одна единая цельная семья. Все проблемы мы решаем в этой семье. Служба нормальная, всем довольны, по большому счету. Главное, что оружие есть, кушать есть, дома ждут, больше ничего не надо, родину защищаем. Все хорошо. Сейчас несем просто боевую службу. То есть, ну по сравнению с тем, что было в январе, то сейчас ну, полегче, конечно. Но ну, если, если бы еще придерживались тех минских соглашений, которых там наверху нам обещают, что с одной, что со второй стороны, то было бы, было бы еще легче. Ну а так, война по-другому не скажешь, просто идет война. Когда пытались вот, заехать на территорию аэропорта в январе месяце, тогда было самое страшное. Потому что, ну, не знаю, реально первый раз под пули, не знаешь, что тебя ожидает. А тогда было страшно. Сейчас уже как-то более, я же, влились в эту всю, все, все во всю эту обстановку влились. То есть уже все на своем месте. Все. Ну, уже страха такого, как раньше, просто нет. В принципе, все. Откуда вроде? родом? Сами с Александрией, Кировоградской. Вот. Ну, то есть в самый центр Украины. Шоб... Пошел, пошел, честно сказать, пошел воевать, чтобы не добрались до нас. Вот, то есть. Вы контракт не могли? Контракт нет. То есть чтобы чтоб не добрались. Вот. Вроде, вроде недалеко, но 3-3 часа на машине. эта война просто может докатиться как и до Кировоградской области, как и до Киева. Если, если не, ну, просто изначально не добровольцы, потом контрактники, сейчас уже мобилизированные. То есть я считаю, тех, тех, кто хотел откосить от армии, те откосили от армии. Те, кто захотел защищать родину, те, пошли, ну, те пошли и идут и будут идти защищать. Коллектив тут же Не так як колектив, а більше як сім'я у нас. В цивільному житті таке мало, мало таке можна побачити. Сидів я на одній точці, не буду казати де. І приблизно за метрів 100 Птур прилетів. То тобто, знаєте, як в американських фільмах стоїш з автоматом і біжиш-біжиш до плінтажа. І ти ну, Зараз вже менше страшно, привик. Ще бувають такі моменти, що хрестити починаєш, починаєш, молитися і так далі. Противника бачив, але ну, взагалі на власні очі. Противника. Бачив трупи противника. Біноклів, тепловізор, так не бачив. От ті, що я бачив, це зблизька, це були трупи, і вони були б горілі, там важко зрозуміти. Ну, были кадровые военные, правда, я не скажу, чи то российские, чи то СССР. Причем за них, за их трупы давали много дуже наших трупов меняли. Привет, маме, со мной все хорошо, жив, здоров, кушать есть что. Девушке привет, своих хочу передать. Катя, я тебя люблю. Друзьям, близким, а, он в принципе, что? Следующий. То же самое приду привет своей маме. Скажу, хочу сказать, мама, не волнуйся, со мной все нормально, я жив здоров, как видишь, нормально себя чувствую. Своей любимой жене. Хочу сказать, я тебя люблю, Юленька. Скоро я приеду к своему сыну Максиму. То же самое ждите. Я скоро вернусь, у нас все хорошо. Тата, мама, всем привет. Брат, их со я вас тоже люблю. Думаю, зажды про вас. Скоро побачимось, приїду відпустку. подарунки вам якісь куплю, Щось може привезу. Не вибухово. Ну, Перше діло передаю привіт мамі, Вони як для мене найрідніший чоловік, ріднішого не буде. Своїм сестрам, своїм друзям. Бажаю їм здоров'я. Вернемося живими і, і здоровими. Я, Я їм обіщав і дотримуюся свого слова. А я еще забыл. Мам, я в бронике.